Начнем с молитвы. 하나님의 은혜 감사합니다. Бог, благодарим Тебя за Твою благодать. 정말 이 온라인을 통해서 수업을 진행하는데 정말 우리 학생들이 하나님 앞에서 수업을 받고 정말 언약을 붙잡는 시간 되게 하옵소서. Сейчас проводится онлайн-обучение. Бог, Ты сделал так, чтобы все ученики учились перед Тобой, чтобы взялись за завет. 정말 지식을 습득하는 게 아니라 정말 복음을 각인되고 뿌리들이고 체질되는 시간으로 활용하게 하옵소서. Сделал так, чтобы мы сейчас не просто накапливали знания, но чтобы мы могли запечатлеть благую весть, укоренить ее и сделать своей сущностью. 말씀을 전하신 우리의 강사 목사님께 영권을 만들어 주시고 Переполни Святым Духом пастора, лектора. 정말 우리 신학생들에게는 집중력과 체력을 허락해 주시옵소서. Также наполни всех семинаристов силой сосредоточенности. 예수 그리스도 이름으로 기도했습니다. Молились именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 할렐루야. 목사님 수업 시작하시면 되겠습니다. Аллилуйя. 어제 여러분들에게 오늘 좀 같이 얘기하게 빛의 경제에 대해서 경제에 대해서 이렇게 묵상하시고 혹시 물어볼 것이나 포럼할 거 있으면 기회를 드린다 그러는데 혹시 하실 사람 있습니까? Вчера во время лекции я говорила о том, чтобы вы поразмышляли над экономикой света, над финансовой силой. Говорила о том, что если у кого-то будут вопросы или кто желает поделиться форумом, то сегодня до лекции мы это сделаем. Кто-то есть желающий, кто хочет поделиться форумом, или, может, есть у кого вопросы? 없을 줄 알았습니다. Но я знал, что не будет таких людей. Здравствуйте. Нет, я хочу поделиться. Форум을 나누고 싶어요. 네, 하세요. Давайте. Ну, вообще сейчас как бы у меня финансовая получается как пустыня, что ли. И я вчера не только вот над вот этим стихом, да, который Второзаконие 8:18, я вчера прям эту всю главу изучала и, ну, выявила, да, что Бог смирял меня, что Бог убирает вот это, потому что у меня деньги как идол получается. И что, вот там написано, но чтобы я помнила Господа Бога моего, ибо Он дает мне силу приобретать богатство, да, это вот эти 5 духовных сил, о которых мы постоянно говорим, да, и когда я, получается, восстановлюсь, Бытие 1:27, да, когда я восстановлюсь в образе Божьем, когда поменяю свое мышление, тогда Бог мне силу приобретать богатство, дабы исполнить как ныне, это сейчас исполнить завет свой, который он клятвою утвердил отцам моим, а отец мой Авраам, Исаак и Иаков, да. И вообще, что такое вот, клятва, да, это гарантия собой, Бог гарантирует собой, это подтверждение соглашения или договора, да, и Бог обязательно сдержит свое обещание по поводу того, что Он даст мне финансы, да, ради всемирной евангелизации. Ну и там дальше написано, что самое главное, как я буду использовать эти финансы, да, и потому что очень важно, да, не только получить эти финансы, но дальше использовать эти финансы. И я всегда молюсь, чтобы мы получили финансы света, и детям говорю, что если они будут богатыми, да, чтобы они использовали эти финансы ради всемирной евангелизации, да. Ну и вот, даже Бог, да, вот как его имя, получается, как клятва, да, и он уже, получается, аж на собой своим именем клянется, да, клятвою утвердил отцам моим, да, что Аврааму, Исааку и Якову, что он мне даст эту силу приобретать богатство. И значит, он, если что-то Бог обещал, он обязательно это исполнит. Благодарю пастора. Я вчера прямо целый день до самой ночи над этим стихом и всю эту главу и уже передала. И с мужем мы размышляли,
и своим детям уже это слово передала. Я говорю, Бог, Он хочет, Бог, Он обещал, Бог, Он даст ради всемирной евангелизации. Аминь. Спасибо, пастор. 어제 신명기 8장 18절 말씀을 붙잡고 하루 종일 많이 묵상하고 생각했습니다. 그래서 지금 그 경제 상태가 광야처럼 보입니다. 그래서 어제 이 말씀 가지고 많이 생각하면서 하나님이 일부러 이런 상태로 나를 빠뜨리게 하셨습니다. 왜냐하면 그 전에 돈은 나의 우상이었습니다. 그러나 이 말씀을 보고 하나님이 나한테 그 재물 얻을 눈을 주신다고 하셨습니다. 하나님이 나에게 약속하셨습니다. 그래서 그 하나님이 약속하시면 꼭 지킬 거예요. 그래서 지금은 내가 제일 중요한 것은 창세기 1장 27절 말씀을 회복시켜야 그때는 하나님이 이런 힘을 주신다고. 그래서 지금 아이들에게 남편에게도 항상 말해요. 하나님이 약속했으면 하나님이 그 약속을 꼭 지킨다고. 그래서 목사님이 이 말을 어제 하셔서 너무 감사를 드립니다. 지금 내가 보는 돈을 그 보는 거 문제 아니라 앞으로 어떻게 어디서 쓰는지 그것도 중요합니다. 그래서 아이들한테 말해요. 앞으로 돈이 생기면 세계 복음화 위해서 쓰라고 말합니다. 감사합니다. Спасибо. 신명기 8장 18절도 잡으셨는데 고린도후서 8장 9절도 잡으시기 바랍니다. Пастор говорит, что вы взяли за Второзаконие 8:18, а во 2 Коринфянам возьмите те же стихи. 또 혹시 다른 사람 포럼하실 분 있습니까? Кто-то желает еще поделиться форумом? Да. 한 명 또 있어요. Давайте. 네. Ну вот еще был этот стих, где 12 Ой, вас Да. вообще не слышно, Вот. вы зависаете. Да, интернет, наверное, плохой. Повторите, какой стих? 형편이 잘 안 되시면은 내일 마지막 시간에 우리가 또 포럼하고 질문하는 시간 갖도록 하겠습니다. Искандер, у вас сейчас проблема с интернетом. Завтра у нас еще будет время форума. Давайте завтра поделитесь тогда. 어제 우리가 777에 대해서 살펴봤습니다. Вчера мы с вами говорили о 777. 거기서 여러분들이 꼭 잡아야 될 것은 뭐냐니까 왜 안 되는가, 왜 어려운가, 왜 문제가 오는가 그 답을 얻는 것입니다. Поэтому самое важное, за что мы с вами должны взяться. Мы постоянно задаемся вопросами, почему не получается, почему мы испытываем трудности, почему появилась проблема. Мы же должны выявить на это ответ. 안 되는 것은 안 될 수밖에 없는 망대가 세워졌기 때문이고 어려움이 오는 것은 어려움이 올 수밖에 없는 망대가 세워졌기 때문에 그렇습니다. Почему у нас не получается? Потому что внутри нас установлена башня, из-за которой ничего не получается. А почему мы испытываем трудности? Потому что внутри нас есть башня, из-за которой мы вынуждены испытывать эти трудности. 그러니까 어려움이 올 수밖에 없는 망대가 세워져 가지고 어려움을 당할 수밖에 없는 길을 가는 겁니다. Но поскольку в нас установлена такая башня, из-за которой мы испытываем трудности, то это естественно, что мы идем по пути, на котором испытываем только трудности. 그러니까 실패가 내 작품으로 남게 되는 것이죠. И поэтому постоянно шедевры в виде поражения оставляем после себя. 그래서 하나님께서 우리에게 이제는 될 수밖에 없는
응답받을 축복받을 망대를 우리에게 주셨습니다. А Бог дает нам ответ, Бог дает нам благословение в виде башни. 근데 그 망대를 이게 나의 망대로 받아들이는 겁니다. И эту башню мы должны принять как свою башню. 그러면 내게 그 망대가 이제 시간이 지나면서 세워지게 되겠죠. А по стечении времени вот эта башня будет устанавливаться во мне. 그러면 그때부터 성삼의 하나님이 나를 이제는 인도하시는 그 길 여정을 가게 되어져 있습니다. И с этого момента тогда мы отправимся в путешествие, в путь, по которому ведет нас триединый Бог. 그러니까 이제는 성경의 유인들이 받았던 그 축복의 그 이정표가 나의 삶 속에서도 만들어지게 되어져 있습니다. И тогда вот те указатели, которые поставили библейские герои, то есть вот их благословения сойдут также на нас. 이것이 이제는 모든 삶에 전부 적용이 되어지는 겁니다. И тогда все это мы сможем применять во всей своей жизни. 특별히 경제에도 이 부분이 적용이 되어지는 겁니다. И особенно вот в финансах мы также это будем применять. 저와 여러분이 세상을 살아가려 보면은 이제 먹을 것 옷도 입고 살아야 되겠지요. А чтобы жить в этом мире, нам, естественно, нужна и одежда, 날마다 하루도 빠짐없이 먹어야만 살게 되어 있습니다. и питание. То есть каждый день, не пропуская дня, мы должны питаться. 그리고 잠도 자야 되니까 집도 있어야 되는 것이지요. И также нам нужно место, где мы должны спать, нужен дом. 근데 그것을 이제 우리는 의식주다고 지금 이렇게 얘기를 하지 않습니까? Но это все бытовые вопросы. 그러면 이것을 하려고 그러니까 많은 것들이 필요하게 되잖아요. Но для того, чтобы решить эти бытовые вопросы, нам многое что необходимо. 많은 것들이 필요한데 이 많은 것들을 우리가 하려면 일일이 다 얻으려면은 굉장히 복잡하게 되어져 있잖아요. Многое нам нужно, чтобы все это приобрести, чтобы у нас это было. Очень сложно это. 이제 그래서 초창기 때는 이제는 내가 어떤 물건을 가지고 있으면 상품을 가지고 있으면 다른 사람도 상품을 가지고 있으면 이렇게 서로 바꾸는 것을 했죠. Вот раньше, когда, допустим, мы хотели обрести какую-то вещь или предмет, мы просто, например, менялись с кем-то. 이제 그것을 물물교환이라고 얘기하지 않습니까? Ну, это был как товарообмен. 근데 그 물물교환하니까 너무 복잡하고 힘든 겁니다. Но вот этот товарообмен, это тоже очень сложное дело. 그러니까 사람들이 이제 약속을 하게 됐는데 이제는 내가 뭐느냐 이제는 거기서 만들어진 것이 돈이 만들어졌지요. И вот после этого уже возникли деньги. 그래서 우리가 살아가려고 보면은 이 의식주가 필요하기 때문에 반드시 지금 돈이 필요하게 되어 있지요. То есть в жизни обязательно нужна вот пища, еда, одежда, дом, а для этого нужны деньги, нужны финансы. 그러다 보니까 이제는 나도 모르게 아까 포럼하신 분 얘기같이 돈을 중요하게 생각하게 돼 있는 겁니다. И в конечном результате, вот как Лилия делилась форумом, мы начинаем ценить деньги, ставить важность, придавать им важность. 그래서 이제 돈을 벌려 그러고 돈을 모으려고 하고 그렇게 하게 돼 있지요. И получается, что у нас эти деньги есть в обороте, мы пытаемся накопить эти деньги. 돈이 있으면은 좀 든든했다가 돈이 없어지면은 걱정이 되고 그렇게 되는 것이죠. И получается, что когда есть деньги, тогда мы как бы крепко стоим на ногах. Денег нет, переживаем из-за этого. 그래서 돈으로 인해서 행복하기도 하고 돈으로 인해서 슬퍼하기도 하고 그런 겁니다. Но получается, что счастье испытываем благодаря деньгам, и также испытываем какую-то грусть из-за денег. 그러다 보니까 심지어는 이제 돈 때문에 뭐
범죄도 일어나고 돈 때문에 이제는 다툼도 일어나고 하게 되어져 있는 것이죠. Но получается в конечном результате, что из-за денег совершают люди преступления, из-за денег ссорятся, 그러다가 결국은 돈의 노예가 되어버린 겁니다. и в конечном результате такие люди становятся рабами у денег. 근데 내가 돈을 막 벌려고 하고 돈을 모으려고 해서 돈이 벌어지고 모아지는 게 아니지요. Но если мы будем пытаться заработать, пытаться накопить деньги, то это еще не значит, что мы накопим эти деньги. 내게 어떤 경제 시스템이 만들어졌나에 따라서 돈이 많을 수도 있고 돈이 없을 수도 있고 그렇게 되는 것이죠. В зависимости от того, какая у нас есть финансовая система, мы можем много заработать или много накопить. 그래서 중요한 거는 막 돈을 벌려고 애를 쓰고 돈을 모으려고 애를 쓰는 것이 아니라 내가 지금 돈에 대한 이 시스템 만들어진 것이 중요하게 되어 있습니다. Но самое важное не много заработать денег или много накопить. Самое важное установить эту финансовую систему. 그래서 내게 돈이 들어오도록 하기 위해서 이제는 뭐 직업을 갖는다 할지 사업을 한다 할지 이렇게 지금 돈이 들어오는 시스템을 이제 만들어지게 되어 있습니다. То есть какую нужно утвердить систему? Для того, чтобы деньги ко мне приходили, я должен или на работу устроиться, или заняться бизнесом. 그리고 내가 지금 언제든지 돈을 쓸 수 있도록 이제 돈을 모아놓는 이런 시스템이 마련되게 되어 있는 것이죠. И также я должна установить такую систему, это система накопления, чтобы в любое время я мог потратить эти деньги. 근데 여기에 대해서 우리가 뭡니까? 내가 어떤 사람은 열심히 일해도 내가 이런 만큼 이런 결과가 안 오게 되는 겁니다. Но есть люди, которые усердно работают, но, казалось бы, очень сильно много работают, но не получают много денег. 어떤 사람은 내게 돈은 들어오기는 들어오는데 무슨 돈 나갈 일이 굉장히 많이 생겨지게 되는 겁니다. А есть такие люди, которым, казалось бы, приходят деньги, они зарабатывают деньги, но в то же время у них постоянно возникают какие-то ситуации, из-за которых эти деньги уходят. 그러면은 거기에 대해서 왜 그런가를 성경에서 지금 답을 주고 있습니다. А почему так происходит? Библия дает нам ответ на этот вопрос. 요엘서 1장 4절부터 12절에 보니까 Книга Иоиль 4, 어, 1, 4, 12. 우리에게 내가 일을 했는데도 불구하고 그 일의 수확을 얻지 못하도록 방해하는 것들이 있다고 얘기를 합니다. Там говорится о том, что к нам приходят деньги, но есть тот, который препятствует, чтобы мы могли посчитать эти деньги. 예레미야 5장 25절에는 보니까 우리에게 하나님으로부터 오는 좋은 축복을 가로막는 것이 있다고 지금 얘기를 하고 있습니다. И также Иеремия 5:25 говорится, что есть тот, который препятствует тому, чтобы мы получали все лучшее, которое дает Бог. 그러니까 무슨 얘기냐면 우리는 지금 돈이 들어오는 시스템을 내가 만들어놨는데도 불구하고 내가 원하는 대로 절대 들어오지 않는다 그 말입니다. То есть даже если у нас есть вот такая система, когда мы получаем деньги, нам деньги приходят, но как бы наоборот они уходят. Вот такая система. 뭔가가 내게 돈 들어오는 것을 막는 그런 게 있다 그 말입니다. То есть есть что-то, что как бы препятствует тому, чтобы эти деньги оставались у меня. 뭔가가 내게 들어오는 것을 빼앗아가 버리는 것이 있다. 지금 이것을 지금 요엘서 1장 예레미야 5장 25절에 얘기를 하고 있는 겁니다. Иоиль 1 глава, Иеремия 5 глава говорится о том, что есть что-то или кто-то, который делает так, чтобы у меня постоянно отнимались эти деньги. То есть кто-то их ворует. 그리고 그 돈을 이제는 벌어서 이제는 모아놨는데 그 모아놓은데도 또 지금 문제가 있는 겁니다. Человек вот зарабатывает, накапливает, а когда он накапливает, из-за этого тоже к человеку приходит проблема. 예레미야 2장 13절에 보니까 그 지금 모아놓은 것에 어디로 새 나가는
구멍이 뚫렸다고 지금 얘기를 하고 있는 겁니다. Иеремия 2:13 говорится о том, что когда человек вот накапливает, есть как бы отверстие, дырка, через которое эти деньги уходят. 마태복음 6장 19절에는 또 지금 무슨 얘기를 했냐니까 내가 지금 모아놓은 그 지금 금고를 거기서 뭐 하느냐 이제 그것을 지금 이게 그 안에서 이제는 뭐 썩어져 버리고 지금 도적질 당해버리고 하는 이것이 있다고 지금 얘기를 하고 있는 겁니다. Здесь говорится о том, что когда вот вы собираете себе, тогда есть тот, кто делает так, чтобы моль, ржа истребляла это, чтобы воры подкапывали и украли это. 내가 세상을 지금 살려고 보니까 돈이 있어야 되는데 그 돈이 있으려고 그러면 돈이 들어오고 돈이 모아져야 될 거 아닙니까? Чтобы жить в этом мире, нам нужны деньги. А чтобы были деньги, надо заработать и накопить их. 근데 돈이 들어오는 시스템이 막혀 있다 그 말입니다, 지금. Но сейчас говорится о том, что есть такая система, которая препятствует тому, чтобы к нам приходили эти деньги. 그러니까 막혀져 있으니까 잘 안 들어오겠지요. Но поскольку есть это препятствие, поэтому деньги не так прям с легкостью к нам приходят. 또 어떻게 해서 들어왔던 돈이 있는데 그 들어왔던 돈을 모아놓는 금고에가 이제는 구멍이 뚫려가지고 막 새 나가버린다? 지금 그 말입니다. Или, например, если вы накопили эти деньги, но есть отверстие, дырка, через которую эти деньги уходят. 그러니까 내가 이렇게 경제가 되어지면 경제가 어려울 수밖에 없게 돼 있는 것이죠. И если вот в финансах будет складываться все таким образом, то это естественно, что будут финансовые трудности. 그래서 또 가서 일을 하려고 해도 또 지금 안 되는 겁니다. И поэтому человек будет опять идти на работу, будет работать, опять у него не будет ничего получаться. 뭐 여러분들 주위에 지금 이게 중앙아시아 가운데서도 지금 한국으로 지금 돈 벌러 오는 사람들이 많이 있지 않습니까? А вот в вашем окружении тоже, наверное, есть много людей, которые уехали из Центральной Азии в Корею на заработки. 근데 그 사람들이 한국으로 돈 벌러 오는 이유는 이제는 똑같이 지금 한 달 동안에 일을 해도 그 나라에서 받을 돈보다 한국에서 받을 돈이 훨씬 많기 때문에 한국에 와서 일을 하겠지요. Ну, а почему они работают в Корее? Потому что, вот, казалось бы, также 1 месяц работают, но зарабатывают в Корее больше, чем в той стране, из которой приехали. 그런데 그 사람들이 그렇게 해서 이제는 다른 나라까지 와서 일을 해가지고 돈을 많이 모으려고 그랬는데 실제로 그렇게 돈 모아놓은 사람들이 많지 않을 겁니다. И вот такие люди, да, они уезжают из своей страны, зарабатывают, вроде бы накапливают деньги, но не очень много таких людей, которые бы действительно заработали и накопили бы деньги. 뭐 지금도 그런 사람이 있습니다만 한 몇십 년 전에는 한국에서는 돈을 버는데 조금밖에 못 벌기 때문에 다른 나라로 돈을 벌러 간 사람들이 많이 있었습니다. Вот сейчас, конечно, не так, но вот лет 10 назад, даже если взять, из Кореи очень много людей уезжало в другие страны, чтобы заработать деньги. 뭐 어쩔 때는 그 이제 전쟁에 가가지고 이 돈을 벌러 가는 사람도 있었습니다. И даже были такие люди, которые ездили на заработки в те места, где были войны. 어떤 사람은 건설 현장에 돈을 벌러 가는 사람도 있었습니다. А были люди, которые вот ехали работать на стройку. 그래가지고 이제는 우리 매형도 이제 이제 사우디아라비아의 건설 현장에 돈을 벌러 갔었습니다. И вот мой родственник, он тоже один уехал в Саудовскую Аравию на стройку. 그래가지고 돈을 벌어서 이제는 이제 우리나라에 붙여줬지요. И он, значит, там заработал деньги и отправил к себе на родину. 그럼 이제 거기서 돈을 많이 벌었으니까 이제는 그 우리 누나 매형네 집이 부자가 됐을 때 그렇게 부자가 안 된 겁니다. Но получается, что это муж моей сестры, и вот он поехал туда, заработал, он отправил ей деньги. Казалось бы, она должна была стать богачкой, но этого не произошло.
그렇게 해서 벌어왔는데 이 지금 금고에 구멍이 나가지고 어디로 돈이 나간지 모르게 돈이 다 없어져 버린 겁니다. То есть, несмотря на то, что он так зарабатывал, как в его сокровищнице, как говорится, возникло вот такое отверстие, дырка, и поэтому все эти деньги ушли, даже неизвестно куда. 그래서 몇 년 동안 사우디아라비아에서 이제는 돈 벌고 이제 우리 매형은 이제 들어오면서 우리 집에 돈이 많을 것이다 생각하고 들어오셨단 말이에요. Ну вот, несколько лет, получается, он там работал в Саудовской Аравии, зарабатывал деньги, отправлял домой. И когда он возвращался домой, он думал, что много денег дома накопилось. 근데 와서 보니까 자기가 생각했던 것만큼 돈이 없으니까 누나하고 매형하고 굉장히 싸움을 하더라고요. А потом приехал, и получилось, что в доме денег меньше, чем он думал. И поэтому он начал ссориться с моей сестрой. 이제 그게 왜 그러냐니까 그런 시스템이 나에게 만들어졌기 때문에 그런 겁니다. А почему? Потому что такая система установлена. 그래서 저와 여러분이 뭐냐? 돈에 노예되지 말고 내가 지금 경제가 어려울 수밖에 없는 시스템이 만들어졌다는 사실을 빨리 알고 이 시스템을 치유해야 되는 겁니다. Поэтому не надо быть рабом денег, но нужно понять быстрее, что во мне есть такая система, из-за которой у меня финансовые трудности, и надо быстрее исцелить эту систему. 다시 말하면 많으니까 돈이 안 들어오고 돈이 나갈 수밖에 없는 시스템을 이제는 고쳐야 된다는 그 말이죠. То есть что это значит? Что нужно изменить вот эту систему, когда деньги не приходят или когда, наоборот, только уходят. 하나님께서 먼저 무엇을 얘기했냐니까 우리에게 지금 돈이 들어온 것을 막는 시스템이 있는데 그 지금 돈이 들어온 것을 막는 것을 뚫어주는 시스템을 지금 얘기를 하고 있습니다. То есть о чем сейчас Бог нам говорит? О том, что есть такая система, из-за которой к нам не приходят эти деньги. И что говорит Бог? 요엘서 2장 23절 25절에 그 얘기가 지금 나와 있습니다. Книга Иоиль 2, 23, 25, об этом говорится. 특히 25절에 보면은 하나님께서는 뭐라고 지금 얘기를 했냐니까 이제 뭐냐니까 메뚜기가 먹고 팥중이가 먹고 한 그것을 먹은 횟수대로 너희에게 갚아주리라고 약속하셨습니다. 25 стих. «И воздам вам за те годы, которые пожирали саранча, черви, жуки, гусеница, великое войско мое, которое послал я на вас». 그리고 지금 하나님께서 신명기 28장 12절에 하나님이 우리에게 말씀하셨습니다. Второзаконие 28:12 Бог говорит: 여호와께서 너희를 위하여 하늘의 아름다운 보고를 여시사 내 땅에 때를 따라 비를 내리시고 네 손을 하는 모든 일에 복을 주시며 라고 말씀하셨습니다. «Открой тебе Господь добрую сокровищницу свою небо, чтобы оно давало дождь земле твоей во время свое, и чтобы благословлять все дела рук твоих». 신명기 11장 13절 14절에 또 하나님께서 이 시스템을 우리에게 지금 말씀하셨습니다. И также во Второзаконии 11, 13, 14 Бог говорит об этой системе. 내가 오늘 너희에게 명하는 내 명령을 너희가 만일 청종하고 너희의 하나님 여호와를 사랑하여 마음을 다하고 뜻을 다하여 섬기면 여호와께서 너희 땅에 이른비 늦은비를 적당한 때에 내리시리니 너희가 곡식과 포도주와 기름을 얻을 것이라고 말씀하셨습니다. Если вы будете слушать заповеди мои, которые заповедую вам сегодня, любить Господа Бога вашего, служить Ему от всего сердца вашего, от всей души вашей, то дам земле вашей дождь в свое время, ранний и поздний, и ты соберешь хлеб твой, и вино твое, и елей твой, и дам траву на поле твоем для скота твоего, и будешь есть и насыщаться. 이 지금 우리에게 뭐하니까 돈이 들어오는 것이 막힌 것을 뚫어주는 그 시스템을 하나님이 말씀하신 겁니다. То есть Бог говорит сейчас о системе, чтобы разрушить ту систему, из-за которой к нам не приходят деньги. 그래서 이제는 또 이 금고에
구멍이 뚫려가지고 막 흘러나가 버리지 않습니까? 그것을 치유하는 시스템을 하나님이 약속하셨습니다. И также говорится, что вот в наших сокровищницах появились отверстия, дырки, из-за которых деньги уходят. И поэтому Бог говорит, что нужно быстрее исцелить эту систему. 어, 욥기 1장 10절에 하나님께서 산 울타리로 두르신다고 말씀하셨습니다. Значит, Иов 1:10 говорится то, что Бог делает вокруг нас ограду. 하나님께서 우리에게 뭐 하느냐가 우리의 뚫린 금고의 그 구멍을 막아주신다고 얘기를 한 겁니다. И Бог говорит, что Он закроет вот эту дырку, отверстие, которое появилось в нашей сокровищнице. 예, 마태복음 6장 20절에도 그 지금 우리에게 지금 이 도적에 가는 것을 막는 그 시스템을 지금 얘기를 해준 겁니다. И Матфея 6:20 также Бог говорит о системе, чтобы предотвратить воровство. 마태복음 6장 19절의 시스템은 도적이 와가지고 우리 안에 있는 금고에 있는 돈을 다 가져가 버린다고 얘기를 하고 있는 겁니다. Матфея 6:19 говорится, что вор приходит и ворует все, что есть в наших сокровищницах. 마태복음 6장 20절에는 이제는 그 지금 금고에서 도적질에 가는 그 지금 도적이 절대 들지 못하게 하는 그 시스템을 지금 얘기를 하고 있는 겁니다. Матфея 6:20 говорится о системе, в которой воры не могут подкопать и украсть. 이제 여기 이 지금 성경 구절 5개를 봤는데 이 성경 구절 다섯 군데에 공통적인 특징이 있습니다. 5 стихов сейчас мы с вами рассмотрели, и есть здесь одна общая черта. 이제는 무슨 일입니까? 하나님께서 뚫어주시고 하나님께서 보호해 주신다는 얘기입니다. Бог говорит, что Он, значит, закроет все эти отверстия в ваших сокровищницах, что Он будет сохранять, беречь вас. 다시 말하면 무슨 말입니까? 내가 아무리 열심히 일을 하고 모으려 그래도 그게 하나님이 나를 축복하지 않으시고 하나님께서 보호해 주지 않으면은 절대로 돈이 벌려지지도 않고 모여지지도 않는다는 얘기입니다. То есть что это значит? Что как бы мы ни старались много заработать, как бы мы ни старались много накопить, если Бог не будет закрывать эти отверстия в наших сокровищницах, если Бог не будет нас беречь, нас хранить, тогда мы не сможем ни заработать, ни накопить эти деньги. 하나님께서 이제는 벌 수 있도록 길을 열어주시고 하나님께서 우리가 모을 수 있도록 축복해 주셔야 가능하다는 얘기입니다. То есть о чем это говорится, что все это возможно только тогда, когда Бог откроет путь для того, чтобы мы зарабатывали, когда Бог даст благословение, чтобы мы накапливали. 그러면은 하나님께서 이제는 누구에게 이렇게 지금 해주시냐는 얘기입니다. Кому Бог все это делает? 다시 말하면 하나님께서 어떤 사람에게 경제 축복의 문을 열어주시냐는 것이죠. То есть какому человеку Бог открывает двери к финансовым благословениям? 아까 신명기 11장 13절에는 내가 너희에게 명령하는 내 명령을 너희가 청종하고 여호와를 사랑하며 마음을 다하고 뜻을 다하여 섬기면이라고 얘기를 했습니다. Второзаконие 11, 13, 14 говорится, что если будете слушать заповеди мои, если будете служить ему от всего сердца вашего, от всей души вашей. 다시 말하면은 하나님의 말씀을 이제는 붙잡는 사람에게 하나님께서 그런 응답을 해주신다는 얘기죠. То есть о чем здесь говорится, что Бог даст такие ответы тем людям, которые будут держаться за Божье Слово. 특히 이제 하나님께서는 그러면은 어떤 사람을 축복하신다고 말씀을 하셨습니까? Каких людей Бог благословляет? 특히 경제의 문을 어떤 사람이 여신다고 약속하셨습니까? Каким людям Бог обещает открыть двери к финансам? 말라기 3장 10절에 거기에 대한 한 가지 힌트가 나와져 있습니다. Малахия 3:10 здесь говорится об этом. 두 번째는 신명기 5장 16절에
또 지금 나와 있습니다. Также во Второзаконии 5:16 говорится об этом. 세 번째는 잠언 11장 25절에 이 나와 있습니다. Дальше это притчи 11:25. 내가 지금 지금 순서를 바꿔서 밑에서부터 한번 얘기해 나가겠습니다. Сейчас я порядок изменил, но попробуйте начать снизу. 잠언서 11장 25절에는 보면 뭐라고 있냐니까 구제를 좋아하는 자는 풍족하여질 것이요 남을 윤택하게 하는 자는 자기도 윤택하여지리라고 지금 얘기를 했습니다. Притча 1:25 говорится: благотворительная душа будет насыщена, и кто напояет других, тот и сам напоен будет. 많은 사람은 막 돈을 아끼고 이제는요 절대 쓰지 않고 모아야 된다고 생각합니다. Многие люди думают, что нужно накопить много денег, поэтому они экономят, не тратят деньги. 아무리 아끼고 쓰지 않고 모아도 그 금고에 구멍이 나버리고 도적이 그 지금 금고를 훔쳐가 버리면 다 없어지게 되는 겁니다. Но как бы человек ни старался экономить, не тратить, накапливать, если в его сокровищнице будет отверстие, тогда вор все равно придет и украдет эти деньги. 하나님께서는 이제는 뭐 하느냐? 남을 도와주는 사람에게 남을 도와줄 수 있도록 지금 풍족하게 해주신다고 약속을 하신 겁니다. И поэтому Бог что обещает? Что Он будет обогащать тех людей, которые будут помогать другим. 잠언 11장에 남을 윤택하게 한 사람이 자기도 윤택하게 된다고 지금 얘기를 한 겁니다. То есть Бог говорит, что благотворительная душа будет насыщена. 그래서 이 말이 지금 성취되는 거 뭐냐니까 다른 사람들을 지금 그 도와주는 구제하는 일을 많이 하는 사람들은 다 경제가 어렵지 않습니다. И поэтому вот посмотрите на людей, которые помогают другим людям. У них нет проблем с финансами. 두 번째는 신명기 5장 16절입니다. Следующий стих это Второзаконие 5:16. 하나님께 십계명을 받았던 모세가 다시 십계명을 풀어주면서 지금 한 얘기입니다. Значит, это произошло тогда, когда мы были даны 10 заповедей. 거기에 보면 뭐라니까 네 부모를 공경하라. 그리하면 네 하나님 여호와가 네게 준 땅에서 네 생명이 길고 복을 누리리라고 얘기를 했습니다. Почитай отца твоего, матерь твою, как повелел тебе Господь Бог твой, чтобы продлились дни твои, и чтобы хорошо тебе было на той земле, которую Господь Бог дает тебе. 늘 부모에게 받느냐가 자꾸 부모 것만 받으려고 한 사람은요 하나님께서 주신 경제 축복하고 큰 연관이 없습니다. Вот если есть такие люди, которые пытаются только от отцов, от матерей своих что-то получить, такие люди не имеют вообще никакого отношения к финансовым благословениям, которые дает Бог. 근데 부모를 공경하는 사람에게는 어마어마한 경제 축복도 하나님 주신 것을 말씀하셨습니다. Но Бог дает великие благословения тем людям, которые почитают отца своего и мать свою. 성경에 누시라고 하는 그 여자가 그 축복의 증인으로 쓰임 받았지요. В Библии вот такая личность, как Руфь, получила использование в таком благословении. 그리고 지금 우리가 가장 중요하게 놓치지 말아야 될 것이 말라기 3장 10절입니다. И самое важное местописание, которое мы не должны с вами упускать, это Малахия 3:10. 하나님께서 이제 말라기 3장 10절이니까 너희가 지금 왜 경제가 어렵고 가난하냐? 너희가 하나님 것을 도적질했기 때문에 그랬다고 얘기를 했습니다. Здесь говорится, почему вы бедные, почему вы испытываете трудности, потому что вы обкрадываете Бога. 내가 언제 하나님 걸 도적질해갔냐고 물어보는 거죠. И тогда задается вопрос, когда я обкрадывал Бога? 11조를 안 하는 것은 하나님 것을 도적질하는 것이라고 얘기를 합니다. Библия говорит, что если вы не приносите десятину, это значит, что вы обкрадываете Бога. 그러면서 11조를 해서 나의 집이 양식이 있게 하라. 그리하면 네 창고가 차게 되리라고 하나님이 약속하셨습니다. Бог говорит, что принесите все десятины в дом хранилища, чтобы в доме моем была пища, и тогда не изолью ли я на вас благословение до избытка? 예, 여기 지금 또 하나는 지금 뭐냐니까
구제하는 것, 부모에게 하는 것, 하나님께 헌금하는 것 얘기를 하는 겁니다. О чем здесь говорится? О том, что мы должны заниматься пожертвованием, то есть милостью, помогать другим людям, приносить десятину и почитать своих родителей. 그러니까 특히 헌금하는 것 중에서 11조를 지금 얘기를 하고 있습니다. И особенно вот про пожертвование говорится именно о десятине. 11조 지금 한 사람들이 11조 하고 난 다음에 많은 하나님의 증거 나온 간증을 들은 것들이 굉장히 많이 있습니다. Сейчас очень много людей, которые очень много свидетельствуют о том, какие благословения к ним пришли после того, как они приносили Богу десятину. 그 하나님 말라기 3장 10절에서 11조에 대한 얘기를 하면서 뭐냐니까 11조를 들여서 나의 집에 양식 있게 하고라고 얘기를 했습니다. В Малахия 3:10 Бог говорит о том, чтобы приносили десятины, чтобы в доме Божьем была пища. 다시 말하면 빛의 경제를 말씀하신 겁니다. А здесь говорится о экономике света. 빛의 경제는 무슨 경제를 말하냐? 교회를 살리는 교회 살리는 경제를 말한 겁니다. А что значит экономика света? Это экономика для спасения церкви. 지금 렘넌트를 살리는 렘넌트 경제를 말한 겁니다. Это экономика ремнантов, для спасения ремнантов. 그리고 지금 전 세계를 지금 살리는 선교하는 선교 경제를 얘기를 하는 겁니다. И также это экономика миссионерства для спасения всего мира. 그래서 여러분들이 교회 살리는 경제 핵심은 뭐냐니까 11조입니다. Поэтому что является основным ядром, сутью спасения церкви? Это десятина. 그리고 지금 렘넌트 살리는 경제 렘넌트 헌금이지요. А также спасение ремнантов, это пожертвование на ремнантов. 오늘 하나님께서 세계복음화를 약속하시기 때문에 그 세계복음화는 선교 경제를 지금 얘기를 하고 있는 겁니다. Так как Бог обещал совершать евангелизацию мира, поэтому мы сейчас говорим о экономике миссионерства. 그래서 내가 지금 경제에 지금 그 돈이 들어온 것을 막힌 그 지금 시스템을 지금 치유하려고 하고 내 지금 있는 돈이 자꾸 없어지는 그것을 치유하려고 하면 뭐하냐니까 이제는 헌금하고 구제하고 지금 부모에게 효도하는 이것이 굉장히 큰 축복의 비밀이 되는 겁니다. И вот для того, чтобы исцелить систему, из-за которой к нам не приходят трудности, и исцелить систему, из-за которой у нас уходят все имеющиеся деньги, мы должны поставить такую систему. Эта система говорится, что есть десятина, почитание родителей и помощь другим людям. 그러면 이 빛의 경제에 응답이 오게 되어 있는 겁니다. И тогда придет ответ в виде экономики света. 그러면은 이것을 할 수 있도록 하나님께서 어떤 경제문을 여시냐 그러면은 제일 처음에 하나님은 지금 이사야 43장 2절에 보니까 너를 만들고 모태에서부터 너를 지어낸 너를 도와줄 여호와가 이렇게 지금 얘기를 하고 있습니다. Для того, чтобы получалось это, какие двери Бог открывает к экономике света. В книге Исаия говорится о том, что Бог утвердил тебя, Бог создал тебя. 이제 이때부터 뭐 하느냐니까 도저히 내 눈에 보이지 않는데 위에서 하나님이 쏟아부어준 같은 그 축복이 나타나기 시작하는 겁니다. Вот когда мы это поймем, тогда Бог будет изливать на нас невидимые благословения свыше. 이제 성경에 이런 얘기들이 지금 많이 있죠. Вот сейчас об этом говорится в Библии. 여러분들이 지금 사르밧 과부 얘기를 알고 있지 않습니까? Вы же знаете про вдову из Сарепты. 이 사르밧 과부가 기근이 들어가지고 아껴 먹고 또 아껴 먹어도 이제는 마지막 먹고 죽을 것밖에는 없게 된 겁니다. Вы знаете, да, когда настал голод, вот эта вдова, она экономила, питалась, и в конце уже у нее нечего было есть, и она уже чуть не умерла. 그때 엘리야가 그 사르밧 과부를 찾아옵니다.
И тогда вот Илия пришел к этой вдове из Сарепты. 이제 사르밧 과부를 찾아와 가지고 사르밧 과부에게 이제 먹을 것을 달라고 얘기를 하는 겁니다. И когда он к ней пришел, он попросил у нее еды. 그러니까는 사르밧 과부가 얘기하죠. 아니 뭐 우리가 이제는 이거 마지막으로 먹고 죽을 밖에 없습니다. 이렇게 지금 얘기를 합니다. И тогда сказала, что у нас нет уже, мы вот с голоду умираем. 그러니까 엘리야가 얘기를 합니다. 나도 알고 있다. 근데 먼저 나에게 가져오라고 얘기를 하는 겁니다. А Илия сказал, я знаю об этом, но сначала накорми меня. 그러면 하나님께서 네 밀가루통에 밀가루가 떨어지지 않을 것이라고 약속을 하셨습니다. А Бог обещал, что и сосуды с мукой не будут иссякать. 그 말씀대로 사르밧 과부가 이제는 그 엘리야에게 떡을 만들어 줬는데 그 뒤로부터 뭐 하느냐? 이제는 밀가루 가서 떡 만들려고 밀가루통에 가보면 항상 밀가루통에 밀가루가 쌓여져 있었습니다. И что произошло? Вот эта вдова, она приготовила хлеб Илии, и после этого все сосуды, где была мука, не заканчивались, не иссякали. 그게 열왕기상 17장에 나와 있는 얘기입니다. А об этом говорится в 3 Царств, в 17 главе. 뭐 도대체 자기는 지금 어떻게 해서 그 지금 밀가루통에 계속 밀가루가 차는지 모르는데 그 밀가루통에 밀가루가 계속 차는 겁니다. И вот она сама даже не знала, как это вот сосуды с мукой наполнились и не иссякали. 이제 하나님은 영적인 존재시기 때문에 축복도 눈에 보이지 않게 축복하시는 겁니다. А Бог — это духовное создание, поэтому Он и дает невидимые духовные благословения. 그러니까 그때 엘리야를 살린다는 말은 무슨 말입니까? 교회를 살리고 있다 그 말입니다. А про что это говорится? Про спасение церкви. 교회를 살리니까 교회 살릴 수 있도록 하나님께서 눈에 보이지 않는 영적인 축복을 계속 지금 부어준다 그 말입니다. Надо спасать церковь, и поэтому Бог изливает на церковь невидимые духовные благословения. 여러분들이 뭐냐까 헌금할 때 뭘 하냐? 내가 헌금할 때 돈이 지금 지출된다 이렇게 착각을 하지 마셔야 되는 겁니다. Поэтому вот когда вы преподносите пожертвования, вы не думайте, что это пустая трата. Не заблуждайтесь так. 이제는 내가 살아가는 데 필요한 그 돈이 들어올 수 있는 최고의 시스템을 만드는 것이 바로 지금 헌금인 겁니다. А потому что именно пожертвование — это самая лучшая система для того, чтобы к вам приходили деньги, чтобы они оставались у вас. 그래서 이 사람에게 영적 축복만 오는 것이 아니라 이제는 무엇을 오게 되냐? 그 사람이 하는 일에 이제는 뭐냐가 내가 일한 것보다도 훨씬 더 많은 이제는 수입이 오게 축복하시는 겁니다. И вот таким людям, которые получают такие благословения, Бог дает такие благословения, что человек, он зарабатывает даже больше того, чем он работает. 그게 요엘서 2장 23절부터 25절에 보면 잘 나와 있습니다. Об этом хорошо говорится в книге Иоиль 2, 23, 25. 그리고 이제는 내게 있는 그 지금 창고가 내게 있는 금고가 차고 넘치도록 하나님께서 항상 이제는 흘러 넘치도 않고 흘러서 이게 새지도 않고 또 지금 도적이 들지 못하도록 하나님께서 울타리로 둘러주시는 보호해 주시는 축복이 오게 된 겁니다. Здесь говорится о том, что к вам придут такие благословения, что Бог будет вокруг вас делать ограду, чтобы ваша сокровищница постоянно наполнялась, чтобы в ней не было отверстий, через которые бы уходили деньги. 그래서 저와 여러분들이 꼭 기억하셔야 된단 말이에요. 우리가 헌금할 때마다 그냥 막 하나님 앞에 돈 된다 이런 생각으로 헌금하지 말고 여러분이 뭐냐니까 내가 지금 빛의 경제의 축복을 누리는 빛의 경제 시스템을 만드는 최고의 비밀이라고 생각하고 헌금하시게 되면 여러분들이 그 일에 증인될 겁니다. Чтобы воры не подкапывали и не обкрадывали вас. И поэтому я желаю, чтобы вы запомнили, что самая наилучшая система, чтобы так не происходило, это пожертвование. Желаю, чтобы вы были свидетелями в этом. 오늘 지금 이 말씀을 듣고 여러분들이 뭐 하느냐가 한번 진짜 이제
뭐 어떻게 될지는 확실히 모르겠습니다만은 여러분들이 지금 기도하면서 이 응답을 받아보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы, слушая это Божье Слово, вы получили ответы относительно этого Слова. 그래서 다음 학기에는 여러분들이 뭐 하느냐니까 여러분들이 지금 뭐 한예신명 이렇게 되고 그런데 여러분들이 뭐 하느냐 이제는 완전히 뭐냐니까 내가 이 강사님들 오고 할 수 있는 저것들 지금 내가 전부 다 할 수 있을 만큼 응답받게 되시기를 주 예수 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы получили такие ответы, чтобы в следующем семестре вы могли позаботиться о лекторах, которые будут приезжать к вам. 지금 해외에 있는 신학교 중에 어떤 신학교도 그런 신학교가 없는데 우리 지금 중앙아시아 연합신학교는 우리 지금 사람들 우리 지금 학생들 전부가 요 지금 빛의 경제 그 축복을 받아서 이제 그런 기적을 나타낼 수 있게 되시기를 주 예수 이름으로 축원합니다. Сейчас очень много за границей различных духовных семинарий, но я желаю, чтобы вы получили такое благословение в экономике света, подобное чуду. 저 얘기를 하다 보니까 조금 시간이 길어졌습니다. 한 10분 쉬고 하도록 하겠습니다. Перемены сейчас будут минут 10, потом продолжим. В 10:05 продолжим. 여러분들이 정말 이제는 빛의 경제 축복받고 여러분 제자들을 빛의 경제 축복받도록 인도해 주기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа я благословляю, чтобы вы сами получили благословение экономики света, и чтобы вы ставили учеников, которые будут получать благословение экономики света. 돈은 우리 생활에 너무 이게 영향을 많이 미치는 것이기 때문에 이 돈에 대해서 우리가 잘못 알고 있는 것이 너무나 많이 있습니다. Деньги оказывают огромное влияние на всю нашу жизнь, но мы часто неправильно понимаем того, что касается денег. 그래서 막 이게 우리가 돈에 대해서 이 치유받아야 될 부분이 굉장히 많이 있게 되어 있습니다. И поэтому по отношению к деньгам есть много того, что нам нужно исцелить. 나는 뭐 직접 확인을 안 해봤는데 내가 이제 뭐 보니까 우리 성도들이 이렇게 자꾸 이제 믿음도 잘하고 кро는데 경제는 계속 좀 어려움이 계속 있는 것 같더라고요. Ну, конечно, на себе я сам этого не испытывал, но вот смотрю на верующих, казалось бы, у них и есть вера, но они постоянно испытывают какие-то финансовые трудности. 그래서 아까도 말씀드렸는데 분명히 고린도후서 8장 9절에는 보니까 예수님이 가난하게 사신 것은 우리로 가난하게 살아라고 가난하게 사신 것이 아니라 우리를 부자로 살게 하기 위해서 가난하게 사셨다고 말씀하셨습니다. 2 Коринфянам 8:9 говорится, что Бог, будучи богат, обнищал ради нас. Но Он обнищал не для того, чтобы мы были нищими, а чтобы мы обогатились Его нищетою. 다시 말하면 예수님께서 우리 가난을 다 치유했다는 말인데 실제로 우리 성도들은 뭐 굉장히 돈이 없어가지고 쩔쩔매고 있습니다. Одним словом, Бог исцелил нашу нищету, но верующие вот постоянно находятся в финансовых трудностях, схвачены этим. 지금 뭐 3단체 특히 빌 게이츠 같은 사람은 어때요? 뭐 한 나라를 돕고 그러지 않습니까? Вот посмотрите на 3 организации, особенно посмотрите на Билла Гейтса. Он оказывает помощь целой стране. 그런데 우리는 한 사람 돕기도 힘든 그런 상태에 있는 겁니다. А мы сейчас находимся в таком состоянии, что не можем оказать помощь даже одному человеку. 선교사님을 보내놓고 선교사님을 돕는 것도 그것도 뭐냐니까 한 사람이 아니라 한 교회가 힘들어하고 그렇게 하는 경우도 많습니다. Отправляем миссионеров, но не только один человек, вся церковь испытывает в этом трудности. 그래서 저는 그 부분에 대해서 많이 기도해 봤습니다. По отношению к этому я много молился. 그러다가 이제 나의 문제를 발견했습니다. И тогда я выявил, в чем моя проблема. 저는 누가 돈 얘기를 하면은 싫더라고요. Когда кто-то говорит про деньги, мне не очень это нравится.
그래서 이제 교회에서도 헌금 얘기를 잘 안 했습니다. И поэтому в церкви раньше я вообще не говорил про пожертвования. 그러다 보니까 뭐 성도들도 뭐라는가 뭐 교회는 경제가 늘 어렵고 성도들은 늘 자기 자신 그 사는 것도 어려워진 그것을 벗어나지를 못하고 있는 겁니다. И поэтому вот верующие, они не могли освободиться от того, что и в церкви финансовые трудности, и сами лично они испытывают трудности. 그러니까 다른 부분에서는 몰라도 경제 부분에서는 흑암이 절대로 안 꺾여지는 겁니다. И поэтому, не знаю, конечно, как в другом, но вот по отношению к финансам тьму очень трудно сокрушить. 경제 부분에 흑암이 안 꺾여지니까 어떻게 해요? 경제가 어려울 수밖에 없게 되는 거잖아요. А если не сокрушишь тьму над финансами, тогда что произойдет? То постоянно будут трудности в финансах. 그래서 이제 헌금해라고 얘기를 하는 게 아니라 진짜는 뭐냐니까 왜 헌금을 해야 되는가 그 이유를 찾아보기 시작한 겁니다. И поэтому я начал не говорить о том, чтобы приносили пожертвования, а начал говорить о том, чтобы выявили причину, почему нужно приносить пожертвования. 여러분 지금 이스라엘 백성이 광야길을 들어갔는데 광야길에서 하나님께서 뭐라냐니까 성막을 지으라고 얘기를 하신 겁니다. 이스라엘 백성이 광야를 갔는데 하나님께서 제일 먼저 광야에서 성막을 지으라고 말씀하셨습니다. 타작 인터넷이 문제 있는 거. 이스라엘 백성이 광야를 가는데 하나님께서 이 광야 가는 이스라엘 백성에게 광야길이 얼마나 힘들고 어렵겠습니까? 근데 그 힘들고 어려운 그 백성에게 성막을 지으라고 말씀하셨습니다. Когда израильский народ шел по пустыне, несмотря на то, что было очень тяжело, сложно идти в пустыне, Бог велел израильскому народу поставить скинию. 성막을 지으라고 말씀하실 때 하나님께서 뭐라 그러냐니까 성막을 위해서 기쁘게 내는 돈을 받으라고 얘기를 하셨습니다. И когда Бог велел построить скинию, как Он говорил, чтобы с радостью приносили для того, чтобы строить скинию. 그러니까 이제 성막을 지으라고 말씀하신 것 같지만은 사실은 다른 말로 말하면 헌금해라 그 말씀을 하나님이 하신 겁니다. Ну, то есть, другими словами, да, Бог как бы сказал, постройте скинию, а другими словами, Он сказал, принесите пожертвования. 그러면서 기쁘게 내는 것을 받으라고 얘기를 했습니다. И также Он говорит, что принимайте то пожертвование, которое приносят с радостью. 그래서 이제 이스라엘 백성들이 뭐 하느냐니까 그 성막을 만들려고 막 이제는 자기들이 있는 거 다 내놨지요. И тогда что произошло? Для того, чтобы построить скинию, израильский народ начал приносить все, что у них было. 그러면 이제 이스라엘 백성이 광야를 가는데 지금 그나마 있는 돈까지 다 내버렸으면 어떻게 되겠습니까? 광야에서 전부 못 입고 굶어 죽어야 되지 않습니까? А вот представьте, да, идут по пустыне, Бог велел поставить скинию, и они все начали отдавать на постройку скинию. И тогда что? Получается, что они отдали все, что у них было, и в пустыне тогда им нечего было даже кушать, одеваться там, и они бы все умерли просто. 근데 40년 동안 이스라엘 백성이 광야길을 가는 동안에 그 광야에서 이제는 입지 못해가지고 추워서 얼어 죽은 사람 없고 굶어서 죽은 사람은 아무도 없었습니다. Но вот несмотря на это, на протяжении 40 лет нахождения в пустыне не было такого человека, который бы умер, который бы замерз от холода, потому что не было что-то одеть, или который бы умер от того, что не было поесть чего-то. 그 광야 생활하는데 60만 3,548명이 죽었습니다. И получается, 680 тысяч людей в пустыне умерло.
이제 그 사람들이 죽은 것은 불신앙에서 죽고 원망하다가 죽고 뭐 지금 뭐 반역하다가 죽고 이렇게 죽었지 먹을 것이 없어서 추워서 얼어 죽고 그런 것을 하나도 없었습니다. Эти люди почему умерли? Потому что они роптали, проявляли недовольство, проявляли неверие, восстание поднимали. Но не было ни одного человека, который бы умер из-за того, что замерз из-за отсутствия одежды или умер бы с голода. 헌금을 내서 교회를 살려놓으니까 흑암이 완전히 무너져 버린 겁니다. Но поскольку Бог сказал принести пожертвования для того, чтобы спасти храм, поэтому тьма полностью сокрушилась. 특히 이제는 내가 지금 이제는 이제 그 성막을 세운 거기다 헌금했단 말이에요. 그러니까 다시 말하면 교회를 살린 것이죠. Вот принесли пожертвования на скинию, то есть другими словами, они оживотворили церковь. 우리가 평신도가 교회 살리는 거 어떻게 살린 것이냐? 중직자가 교회 살리는 것은 헌금하는 것이 교회 살리는 겁니다. А вот простые рядовые верующие, как могут спасти церковь? Или лидеры простых верующих, как могут спасти церковь? Только через приношение пожертвований. 그러니까 그 지금 교회 살리는 경제가 바로 빛의 경제인 겁니다. А финансы для спасения церкви – это финансы света, экономика света. 그래서 눈에 안 보이게 위에서 부어주시고 이제는 하나님께서 이제는 이제 그 지금 금고를 지켜주셔가지고 구멍도 막아주시고 그 금고 안에서 사라지는 그것들이 다 없어지게 축복하신 겁니다. А Бог изливает эти финансы свыше, и также Он оберегает, хранит наши сокровищницы, чтобы в них не было отверстия, чтобы из них ничего не уходило. 그래서 오늘 봐야 될 첫 번째 과목에서는 빛의 성전인 겁니다. Поэтому первое, что мы сегодня должны рассмотреть, это храм света. 그러니까 교회가 단순한 교회가 아니라 지금 빛을 비추는 빛의 성전이 되어지는 겁니다. Поэтому наша церковь, она не должна быть простой церковью, она должна стать храмом света. 여러분들이 지금 나의 망대를 이렇게 지금 빨리 지금 바꿔야 되는 겁니다. Мы должны быстрее изменить свою башню. 왜냐 그러니까 지금 이 시간에도 어둠의 세력들은 임하고 있는 겁니다. Почему? Потому что даже в это время силы тьмы сходят на это место. 그래서 지금 강대국이나 정치가나 많은 여론이나 이런 것들이 전부 지금 사단의 역사 그 속에 빠져버린 겁니다. Великие державы, политика, общественное мнение, все находится в действии сатаны. 여기에 지금 전 세계를 살릴 빛의 세력들이 나타나게 된 겁니다. И вот здесь проявляется сила света для спасения всего мира. 지금 어둠의 세력이 적은 곳에 창세기 1장 3절에 창조에 빛이 비추면은 이길 수밖에 없는 것이죠. Бытие 1.3. Если будет светить свет сотворения, тогда силы тьмы отступят. 이사야 60장 1절 2절 지금 해방시키는 여호와의 빛이 일어나서 빛을 발하기만 하면은 다 지금 어둠의 세력들은 물러가게 되어 있는 겁니다. Исайя 61:2 говорится: «Восстань, светись». Если будет светить освобождающий свет Господа, тогда все силы тьмы будут сокрушены. 그래서 이것을 체험했던 다윗은 시편 119편 105절에 하나님의 말씀은 우리 발에 빛이라고 얘기를 했습니다. А Давид все это испытал, и поэтому в Псалтыре 118:105 говорит, что Божье Слово – это свет стезе моей. 요한복음 1장 11절에 이 예수님께서 우리에게 지금 저 어둠에서 완전히 살리는 빛으로 오신 겁니다. А Иоанна 1:11 Иисус пришел светом, который полностью сокрушил тьму. 마태복음 5장 14절에 그 빛을 받아들이는 우리는 세상에 빛이 되어지는 겁니다. Матфея 5:14 мы, которые принимаем этот свет, являемся светом мира. 그래서 저와 여러분이 뭡니까? 헌금해서 교회를 세우는 것이 바로 지금 빛의 성전을 지금 세우는 것이죠.
И поэтому, когда мы через пожертвования утверждаем церковь, это значит, что мы утверждаем храм света. 그때 내 사업에, 내 가정에 이제는 흑암 경제가 무너지게 되는 겁니다. И тогда в нашем бизнесе, в нашей семье финансы тьмы будут сокрушаться. 이상하게 뭐 하느냐가 사업의 길들이 열려지게 되는 겁니다. Но что самое странное, тогда в нашем бизнесе будут открываться все пути. 이제 가정에 흑암 경제가 임하니까 어떻게 됩니까? 자꾸 지금 뭐 이제 돈이 새어나갈 문제만 지금 생겨지는 겁니다. А когда экономика тьмы сходит на семью, тогда что происходит? Тогда постоянно происходят какие-то события, из-за которых деньги только уходят из семьи. 여러분 지금요 우리가 세상에서 그냥 살아만 가는데도 돈 들어갈 일이 계속 생겨지는 겁니다. Даже если мы будем просто так жить в этом мире, все равно будут постоянно происходить какие-то события, появляться какие-то дела, из-за которых деньги только уходить будут. 무슨 일이 생기면 결국은 무슨 일이 생겼는데 결국은 뭘로 연결이 됐죠? 돈 나갈 일로 연결되는 겁니다. А что бы ни произошло, в конечном результате все это имеет связь к тому, что уходят деньги. 그런데 이제는요, 이 지금 빛의 성전, 내가 지금요, 애물 들어가지고 교회를 살리게 되면 무슨 일이 벌어지는 겁니까? Но когда мы будем приносить в церковь приношения, когда будем спасать церковь, что будет происходить? 이제 무슨 일이 생겼는데 오히려 그것이 돈이 들어오는 일이 생겨지는 겁니다. Когда что-то будет происходить, наоборот, будут деньги приходить. 예전에 우리 이제 한국은 뭐 여러분이 살고 있는 중앙아시아보다 훨씬 가난한 국가였을 겁니다. А вот раньше Корея была намного беднее, чем сейчас чем сейчас некоторые страны в Центральной Азии. 이제 그때 무슨 일이 있었냐니까 이제는 그 집안에서 한 사람이 아프게 되면은 집안 전체가 완전히 지금 경제적으로 큰 어려움을 당하게 되는 겁니다. И тогда вот в то время что происходило? Если в одной семье кто-то один хотя бы заболевал, тогда финансовые трудности были у всех членов семьи. 그러니까 이제 아프게 된 것을 굉장히 지금요 두려워하게 된 겁니다. И поэтому вот раньше вообще боялись заболеть. 그런데 지금은 어떤 일이 벌어진다니까 지금은 뭐 다 그렇지는 않습니다만은 보험 제도가 너무 지금 잘 돼 있는 겁니다. Ну, а сейчас вот что происходит? Ну, это, конечно, не во всех случаях, но сейчас очень хорошо развита система страхования. 그러니까 어떤 사람은 지금 이 보험을 많이 잘 들여놔 가지고 이제 지금 이제 잘 들여놨다는 것이 좀 어려운데 잘 들여놔 가지고 어떠냐까 아팠는데 돈이 들어가는 것이 아니라 오히려 돈이 더 나오는 경우도 있습니다. И вот бывают случаи в Корее, когда люди как бы вносят большие взносы вот за страхование, и поэтому, когда они начинают заболевать, тогда у них нет таких трат на лечение, а наоборот, они еще получают из-за страховки деньги. 제가 드릴 말씀은 보험을 잘 들으라고 드리는 말씀이 아닙니다. Но сейчас, конечно, не идет речь о том, что нужно делать хорошие взносы для страхования. 우리가 뭐하느냐 이제는 교회를 살리는 그 빛의 경제의 축복을 받다 보니까 어떻게 됐냐 전에는 문제 오면은 그것 때문에 이제는 돈이 다 나가고 없어지는데 오히려 그 빛의 경제의 축복을 받으니까 문제 생기니까 아팠는데도 돈이 나가는 것이 아니라 돈이 들어오는 축복이 임하게 된 겁니다. Вот нам нужно спасать церковь, нам нужно приносить пожертвования. И поэтому, если раньше что-то случалось и были только трудности, деньги уходили, то теперь же мы должны получить благословение в виде экономики света, чтобы при появлении каких-то трудностей или проблем деньги не уходили, а чтобы деньги, наоборот, приходили к нам. 이제 그때 다 발견된 것이 이제 세 가지 뜰이 발견되게 된 것이죠. И именно вот в это время происходит выявление 3 дворов.
우리나라가 그렇게 축복받게 됐던 그 비밀에가 지금 무엇이었습니까? 다민족인 선교사님이 우리나라에 들어와 가지고 그 축복을 전달해 준 겁니다. А в чем тайна, то, что Корея получила такие благословения? Потому что один иностранный миссионер приехал в Корею. 그분들이 학교를 지어 가지고 이제는 렘넌트들에게 복음 전하는 그 축복을 그 사역을 하게 된 겁니다. А что они начали делать, эти миссионеры? Они начали строить школы, они начали передавать благую весть ремнантам. 병원을 지어 가지고 치유하면서 복음을 전달한 겁니다. Они начали открывать больницы, начали заниматься лечением и вместе с этим благовествовали. 이제 그러면서 빛이 비춰지기 시작하면서 이제는 발전하고 세계 복음할 만큼 지금 큰 축복을 받게 된 겁니다. И тогда начал светить свет, и тогда Корея начала получать такие благословения. 그래서 본론에서 우리가 지금 살펴볼 첫 번째는 뭐냐니까 말씀의 망대가 내 안에 먼저 임하는 것이 중요하게 되어 있습니다. И в основной части первое, за что мы должны ухватиться, то, что мы должны поставить башню слова внутри себя. 그러니까 우리가 어제 지금 살펴봤던 것이죠. 일곱 망대, 일곱 여정, 일곱 이정표입니다. Вчера мы также рассматривали с вами 7 башен, 7 путешествий, 7 указателей. 성삼위 하나님께서 보좌의 능력으로 내게 지금 이 일곱 망대로 임하게 되는 것이죠. Триединый Бог силы престола в виде 7 башен сошел на меня. 그래서 여러분이 기도할 때 이것을 하게 되면 굉장한 큰 축복들이 오게 되는 겁니다. И поэтому, когда вы будете за это молиться, тогда на вас будут сходить великие Божьи благословения. 그러면서 하나님께서는 우리에게 뭐느냐? 어렵고 힘든 길을 가는 것이 아니라 보좌의 여정을 가라고 말씀하시는 겁니다. А Бог не желает, чтобы мы шли по сложному пути. Бог желает, чтобы мы отправились в путешествие с престола. 그래서 그 사람들이 가는 그곳에 군데군데에 보좌의 이정표가 서게 된 겁니다. И на каждом месте, на которое мы пойдем, будут поставлены указатели с престола. 그래서 이것을 이제는 이 지금 내 안에 서 있는 이 망대를 이제 교회 안에 망대를 세우는 것이죠. И вот такую башню, которая есть во мне, нужно установить в церкви. 어떻게 세우는 겁니까? 기도로 세우는 겁니다. А каким образом? В молитве. 출애굽기 2장 1절부터 10절에 보니까 모세 어머니가 이 망대를 세운 겁니다. Исход 2:1-10, мать Моисея поставила эту башню. 이제 모세 어머니가 말씀 잡고 했는데 이것이 바로 지금 세계를 살리는 그런 축복의 역사가 나타나게 된 겁니다. А мать Моисея держалась за слово, и что произошло? Это оказало помощь в спасении всего мира. 성삼위 교회 안에서 우리 후대들에게 지금 이게 성삼위 하나님 능력, 보좌의 능력이 그래서 지금 그의 과거, 현재, 미래, 그 집안의 과거, 현재, 미래가 축복으로 바꾸는 그 망대를 지금 세우는 겁니다. Поэтому в церкви мы должны помочь потомкам, чтобы они с силой триединого Бога, с силой престола поставили внутри себя, внутри церкви башню. 네가 예배드리는 것은 성삼위 하나님이 너에게 임하는 축복을 누리는 것이다. Когда ты преподносишь богослужение, тогда Бог дает, триединый Бог тогда тебя благословляет. 네가 기도하는 것은 성삼위 하나님의 능력을 네가 누리는 것이다. А когда ты молишься, ты можешь наслаждаться силой триединого Бога. 그래서 너는 지금 학생이니까 공부해야 되는데 공부 염려를 하지 말고 성삼위 하나님이 나와 함께 하신다고 하는 그 축복의 비밀을 가지고 공부를 해봐라. А вот ты сейчас школьник, ты учишься, не переживай за свою учебу, но наслаждайся тем, что триединый Бог пребывает вместе с тобой. 이것을 우리가 하자는 것이 금토의 시대를 열자는 겁니다. А именно по этой причине нам необходимо открыть эпоху пятницы, субботы, воскресенья. 그래서 지금 열왕기하 6장 8절부터 20절인가 도단성에서 지금 렘넌트들에게 요 축복을 지금 전달한 겁니다. 4 Царств 6, 8, 24 – это движение Дафаима, благословение, которое надо передать потомкам. 다니엘 1장 8절 9절에도 가는 곳마다 지금 바벨론의 렘넌트처럼
이제 치유하는 일들이 벌어지게 된 겁니다. Даниил 1:8-9 – это ремнанты, которые попали в плен Вавилона, шли на каждое место, и там происходило исцеление. 이제 질병으로 아픈 사람을 교회로 지금 오도록 만들어가지고 교회 열심히 오라고 하는 게 아니라 그 사람들로 하여금 뭐 하냐니까 이제는 성사하며 하나님의 축복, 보호자의 그 축복을 이제는 내가 거기에 집중하게 하는 것이지요. И поэтому, если есть люди, которые болеют, не надо их насильно приводить в церковь, но надо сделать так, чтобы они сами наслаждались благословением триединого Бога, благословением престола. 어느 정도 집중하게 된다니까 그냥 뭐냐니까 그것에 집중하다 보니까 이제는 아픈 것도 생각이 안 나게 해버린 겁니다. Нужно помочь, чтобы эти люди сосредоточились на этом. А в какой степени, чтобы они сосредоточились на этом? В такой, чтобы у них даже не было мысли о их болезни. 우리가 이제 저는 치유사에 대해서 내가 아프다 보니까 관심이 많아가지고 치유사에 가는데 많이 이렇게 확인을 해봤습니다. Но так как у меня у самого есть болезнь, поэтому я начал много внимания уделять служению исцеления, и через служение исцеления я сам во многом убедился. 아픈 사람들은 아프다는 이것에 확 잡혀 있습니다. А вот люди, которые болеют, они схвачены своей болезнью. 어떻게 하면 낫을까? 이런 생각에 다 잡혀 있습니다. Они схвачены только мыслями, как исцелиться, как вылечиться. 그래서 이제 우리 한국 속담에 물에 빠진 사람이 지푸라기라도 잡는다고 얘기를 합니다. И есть такая поговорка корейская. Человек, который вот падает за воду, он хватается даже за маленькую, как тростинку. 그러니까 다른 말로 말하면은 이제는 도저히 길이 없으니까 뭐라도 해본다는 그런 말이지요. Ну, то есть о чем это говорится, что когда нет другого выхода, то надо что-то, хотя бы что-то сделать, за что-то хотя бы ухватиться. 이제 아픈 사람은 다급하다 보니까 그렇게 되어지는 겁니다. А вот люди, которые болеют, они находятся в такой ситуации. 뭐 아픈 사람뿐만이 아니겠죠. 문제 있는 사람들이 전부 지금 그런 식입니다. Но это касается не только больных людей, а все люди, у которых есть проблемы, живут именно таким образом. 뭐 지금요, 뭐 그뿐만 아니라 지금 뭐냐면 자식을 잘 키우려고 하는 부모도 뭐 거의 마찬가지지요 지금. И то же самое относится к родителям, которые сейчас растят, воспитывают детей. 뭐 자식이 잘 된다고 뭐 별일 다 하게 되는 겁니다. Но вот для того, чтобы у детей все было благополучно, такие родители что только не предпринимают. 이 어려운 상한 사람이 어려움 해결하려고 별별 일을 다 하는 것이지요. И также люди, которые испытывают трудности, чтобы решить эти трудности, что они только не предпринимают. 그러니까 이제 한마디로 말하면 뭐냐니까 그런 아픈 사람이나 어려움 당한 사람이나 이런 사람들은 이제는 그것에 24 해버린 겁니다. То есть одним словом, о чем здесь говорится? О том, что если есть люди, у которых есть болезни, есть какие-то трудности или проблемы, они находятся в этом 24 часа. 이제 그것을 보고 집착이라고 얘기를 하는 것이죠. А это есть уже зацикленность. 그러니까 집착하니까요, 거기에 확 잡혀버리게 된 겁니다. А человек, который зациклен на чем-то, он полностью погружен в это. 근데 이제 그렇게 잡혀버리니까 그것에서 끝나지 않고 그 뒤에 이제 사단이 역사하게 되어 있는 것이죠. А человек погружен в это, он схвачен этим, и это еще не конец. Над этим человеком начинает действовать сатана. 사단에게 잡혀보니까 이제는 점점 문제가 더 심각해지게 되어 있는 겁니다. А если сатана начинает действовать на этого человека, охватывать этого человека, то проблемы еще больше становятся. 그래서 이제는 치유를 하려고 그러면 네가 치료받기 위해서 이렇게 해라 이렇게 하는 게 아닙니다. И вот для того, чтобы получить исцеление, то не просто надо следовать тому, что говорят, надо делать для того, чтобы исцелиться, вылечиться. 하나님은 너에 있는 그 문제를 해결할 수 있다. Бог может решить все ваши проблемы. 하나님께서는 네 질병을 고칠 수 있다. Бог может исцелить все ваши болезни. 그래서 언제 고쳐줄 것이냐, 어떻게 고칠 것이냐 염려하지 말고 너는 그냥 하나님께 집중하기만 해라.
Поэтому не волнуйтесь, не переживайте за то, когда Бог исцелит, как Он исцелит, но сосредоточьтесь только на Боге. 너는 그냥 24 하나님 앞에 이제는 딱 집중하기만 하면 되는 것이다. Сосредоточьтесь на Боге на протяжении 24 часов. 집중했다. 어떻게 집중했냐? 이제는 하나님께서 우리에게 주신 7망대, 성삼위 하나님이 내게 임하시도록 내가 늘 받아들이는 것이다. 24 часа мы должны сосредоточиться на Боге. А как мы должны это сделать? Мы должны принять 7 башен от Бога и должны принять триединого Бога